Вас питати. Скажіть, будь ласка, от сьогодні є така думка, що георгівські ленточки сьогодні не носити. Як ви до цього ставитеся? Що? Що гіорівські ну, ленточки так, сьогодні носити. Ребята, я 30 років в Красній армії служив, а жовто плакітний ні одного дня. Я присягу не прийняв. В общем, бідати. Ну ви зараз живете ж я... в Україні чи де живете? Жінка у мене хохолка. Так. А я Кацап не русский. Кацап это обидное слово, Ну да. Я уральская. Она канатопская ведьма моя. Да, с Бурыни, с Путивля. А Путивль, там я еле нашел путивле. Там станция путейская. А потом Путивль. А путиль совсем другой, там, где партизанский. Я понял, скрик, – Как вас зовут? – Как вас зовут? Меня Геннадий. Геннадий. Г ГК «Жоков». Георгий Константинович. Э, ну. Геннадий Константинович. – Вы насколько? сегодня с ленточкой пришли или а без ленточки? – Что? – Сегодня пришли с ленточкой георгиевской или без ленточки? – Ну, мне приказали снять. – Ну, то покажите хотя бы и все, и спрячьте обратно. – Зачем? Ну, ну пожалуйста. Это, ну, я в Москве. Все, я хотел убрать ленту, но не убираться. Ну, Договорились, что хотя... сегодня что, что не, не одеваемся, сегодня, чтобы не было ну, провокаций. Да. Хорошо? Ну, Все, спасибо, чтобы нельзя, что нельзя, вы толеранты, да. что вы разумеете, что в Украине ну, не бывает такая ситуация, ну, что сейчас да, война. Да, да. Ну, видите, 24-я гвардейская воздушная армия Верховного Главнокомандования. Здесь когда-то. Вот. Дякую вам, святым.